Добрый день, газета Грант, корреспондент Марченко Алексей На данный момент мы с вами находимся возле РОВД э, В данный момент мы видели, а херня? как сегодня происходило обстоятельство Все прекрасно видели свидетели, как на остановках Частные предприниматели других организаций транспортных средств Не давали маршруту Беспятная Киев Ездить, вывозить людей с населенного пункта на свои работы Они сегодня зажимали их в общем, криминально все происходило, и в данный момент подключили милицию. Хотим узнать, естественно, прокуратуры, кто же взял деньги, чтобы помочь этим людям, и почему находится от Надии транспортное средство на штрафпощадке. Всего доброго, до свидания. А, у меня один вопрос такой. А ваше мнение, с чем это связано и почему это вообще все происходит? Может здесь замешаны какие-то бизнес-интересы? Может быть бизнес интересы транспортных э Перевозчиков Перевозчиков, да, которые на данный момент Находятся э Киев-Васильков Киев, -Васильков, э Ребята, которые Сделали дальний маршрут э Пересекаются Ой. может быть с ними в городе И как у них там Обстоятельства Ну это скорее сказать? всего наверное из-за конкуренции И милиция просто крышует, да? Да, да, да Все, спасибо наверное. Спасибо